Уважаемые коллеги, я сегодня решил выступить о проблеме профилактики инфекционных болезней Якутии и о наших разработках якутского НИИ сельское хозяйство. Почему такое решение? Потому что мы убедились, что наше население, наши руководители, имеется в виду наше правительство, наша ветеринарная служба, очень мало знает о научных достижениях, о разработанных нами препаратах, которые, кстати, утвержденные Россельхознадзором. Ну, а что такое Россельхознадзор? Вы, наверное, все знаете. Это структура Министерства сельского хозяйства Российской Федерации, которая проводит экспертизу и утверждение лекарственных средств. Ни в коем случае не БАДов. Как утверждают и считают некоторые чиновники Департамента ветеринарии нашей республики. Вопрос, какие болезни у нас есть? У нас есть распространен сальмонеллезный аборт лошадей. Он у нас распространен, имеет регистрацию, был регистрирован последние 15-20 лет в 143 пунктах 21 улусе. Разработан в якутском НИИ сельского хозяйства на основе штаммов бактерий Bacillus subtilis ТНП-3 и ТНП-5, выделенных из мерзлотных почв. Препарат обладает выраженным бактерицидным, противовирусным и фунгицидными свойствами. В отличие от антибиотиков, препарат сахабактиступтил, попадая в желудочно-кишечный тракт, буквально сканирует микробиоту кишечника и подавляет только рост патогенных и условно-патогенных микроорганизмов, включая токсигенные грибы, при этом не действуя губительно на полезную микрофлору. Препарат сахабактиступтил не только не уступает, но и превосходит по эффективности и широте спектра действия многие зарубежные и российские пробиотики, успешно применяется в сельском хозяйстве и перспективен для использования в медицине. Научная новизна разработок вакцин и пробиотиков защищена 38 патентами Российской Федерации. Для коммерциализации разработок создано малое инновационное предприятие ООО «Научно-производственный центр Хатубакт». Производство препаратов лицензировано Россельхознадзором в 2015 году. Серийная пневмония лошадей, которая распространение имеет в 99 пунктах 16 улусов, а мыс лошадей, он регистрируется ежегодно. Вот иногда чиновники говорят, что у нас нет этих болезней, их мало диагностируются, нам показывают результаты исследований, но эти исследования, к сожалению, не отражают действительное положение. Почему? Потому что в нашей республике в плане лабораторных исследований Департамента ветеринарии, нет же ведь строки о плановых исследованиях сальмонеллезного аборта или на пневмонии и мыта лошадей. Раз нет исследований, какие могут быть объективные данные? Вот, например, мыт лошадей. Нам говорят, что мыт лошадей у нас регистрируется ежегодно в 4-5 только пунктах Республики Саха-Якутия. Но это не так же ведь. Вот у меня есть телефон, там есть WhatsApp. По WhatsApp я веду разговоры с коневодами. Они у меня спрашивают препараты против мыта. А я у них спрашиваю, а у вас же нет этой болезни, как говорят наша статистика? Они говорят, они есть. Но я сам же почти побывал почти во всех
районах, улусах нашей республики. И везде я наблюдал заболевания мытом лошадей, так как я в свое время готовил и защитил диссертацию по мыту лошадей. Поэтому проблема профилактики самолезного аборта или пневмонии и мыта лошадей, она не снимается. Ну а каков ущерб от этих заболеваний? Самолезный аборт или пневмония и мыт также, уважаемые коллеги, клиника – это аборты. Самый большой ущерб – это аборты. Ну, у самолезного аборта иногда рождается молодняк слабый, у которого опухают суставы, о чем тоже очень много спрашивает меня, почему опухают суставы. Это вот признак именно самолезного аборта лошадей, который я впервые еще наблюдал, когда проходил практику в 3 курсе, когда учился в университете. А иринопневмония лошадей, клиника, аборты и иринопневмония в чистом виде у молодняка лошадей. Ну, а мыт лошадей – это абсцессы подчелюстных лимфатических узлов, падеж при осложненных формах. Это тоже мы наблюдали, изучали, доходит до 22%. А общий ущерб, по нашим подсчетам, от этих заболеваний в год составляет 1 миллиард 200 миллионов рублей. Это очень большая сумма. Вот поэтому мы взялись за разработку вакцин. Как я уже говорил, мы утвердили вакцину, разработали. Мы на это потратили лет 20. Разработали вакцину самолезного аборта лошадей, разработали вакцину мыта лошадей. И чтобы усилить иммунитет, чтобы повысить сохранность и молодняка, и взрослого поголовья, пробиотик Сахабактисубтил. Вот по пробиотику Сахабактисубтил иногда бывает неправильное толкование. Некоторые работники, хотя препарат Сахабактисубтил был утвержден в 2000 году, а прошло же живет 20 лет. А кто утверждает, я уже говорил, Россельхознадзор или раньше, департамент ветеринарии. И они нам говорят, что это БАД. То есть можно его использовать, не использовать. Пользы, вреда не будет примерно. Но это же ведь не так, уважаемые коллеги. Черным по белому написано же ведь, что это лекарственное средство. И этот препарат должен использоваться для профилактики лечения дисбактериозов крупного рогатого скота, свиней. А мы дальше сейчас уже разработали приемы и способы применения этого препарата для всех животных, в том числе и птиц. О пробиотике Сахабактисубтил можно говорить очень много. Это очень разносторонний препарат. Он обладает действием и против вирусов, выделяет он ферменты, которые подавляют жизнедеятельность вирусов. Он является препаратом, который индуцирует синтез интерферона. А при вирусных болезнях основным веществом, которое борется с вирусами в организме, в самом организме, имеется в виду, это интерферон. Какой эффект мы можем получить при правильном использовании, я ошибся, при плановом использовании,
этих препаратов. То есть у нас должно быть плановое использование препаратов. А этого плана у нас нет. У нас нет ни одной заявки от Министерства сельского хозяйства, от Департамента ветеринарии на вакцины, на пребиотики нет. Об этом мы пишем и Минсельхозу, и департаменту, просим, чтобы они взяли это дело в свои руки, чтобы заявки были. Они нам отвечают, что это дело самих товаропроизводителей. То есть, уважаемые коллеги, это все накладывает на вас. Но я убежден, такое не может быть. Нам говорят, что это экономически значимые болезни, то есть они не входят в особо опасные инфекции. Да, это мы знаем, но есть еще приказ Минсельхоза 2011 года же. Там есть особо опасные болезни, в которых устанавливается карантин. А эти болезни, сальмонеллез и ринопневмония, в этом приказе включены же ведь. Значит, при появлении возникновения этих болезней устанавливается карантин. А что такое карантин? Ну, наверное, вы прекрасно знаете, что запрещается движение животных, запрещается употребление пищи и тому подобное. Самое главное, теряется племенной статус племенных хозяйств. Еще я хочу рассказать одно, которое мало знает даже наша ветеринарная служба. В 2019 году вышло новое правило борьбы с ринопневмонией. Что гласит это правило? По этой правиле мясо больных ринопневмонией лошадей не употребляется в виде мяса. То есть его, согласно этому правилу, мы должны его обездораживать высокой температурой. То есть мы должны его варить. И дается только корм собакам и животным. Употреблять его внутрь человеку нельзя. Видите как? А мы даже исследования на ринопневмонию лошадей планово не проводим. Знаете что? Значит, эти 99 пунктов, если мы вакцинацию не проводим, если за ним мы не наблюдаем, эта инфекция распространяется каждый год, каждый день. А это мясо мы еще любим же с вами-то употреблять, в том числе депо всех инфекционных болезней, печень в сыром виде. Вот что значит мы приехали. Видите как? Надо бить тревогу. Об этом что кто-нибудь говорит? Кто-нибудь знает? Я удивляюсь. Ну, может быть, мы много читаем и общаемся с Роскомнадзором, так как мы производители лекарственных средств. Там у нас много знакомых, с ними мы по телефону, по WhatsApp, по скайпу, по электронке общаемся. Поэтому мы, наверное, знаем. Но это правило-то, вот оно лежит, правило-то. Поэтому я что хочу сказать, мы должны довести до нашего населения, чтобы население знало, какие болезни есть, что надо делать. А что надо делать, мы уже разработали. Надо использовать вакцины, которые есть. Надо использовать пробиотик, который у нас есть, который является иммуномодулятором, который обладает противовирусным действием, так как и ринопневмония, и сальмонеллез, они протекают одновременно. То есть в одном хозяйстве это очень редко бывает, чтобы было только
один сальмонеллез или одна ринопневмония. Также у молодняка лошадей, молодняк лошадей, который болеет ринопневмонией, почти на 90% переболевает и ринопневмонией. Поэтому мы должны, и мы разрабатываем в настоящее время, хотим их утвердить тоже большой помощи от нашего Министерства Российской Федерации, я имею в виду уже Российской Федерации, так как утверждается там, мы пока не чувствуем. Мы эту вакцину разработали, ассоциированную вакцину разработали против мыта, ринопневмонии и сальмонеллезного аборта лошадей. И ассоциированную вакцину двухвалентную против сальмонеллеза и ринопневмонии. Вы скажете, а кто-нибудь заинтересовался с нашего руководства? А заинтересовались-то с Казахстана. Они сейчас нам пишут, продайте нам документацию по разработке вакцины, ассоциированной вакцины от этих двух вакцин и сальмонеллезного аборта лошадей. Мы пока думаем, если у нас поддержки от нашей республики дальше не будет, если не будет заявок и госзаказов на эти вакцины, но придется отдавать нашему евразийскому государству и потом получать эти вакцины с Казахстана. Тогда будет очень трудно, так как транспортная схема доставки с Казахстана – это другое государство. Там таможня, тому проще, будут очень большие трудности. Так как я знаю, что я сейчас, мы производим вакцины для Казахстана, бывает иногда, тем более в период пандемии, когда нет сообщений авиасамолетами, то проще, и наземным транспортом есть ограничения. Вот поэтому мы в этом году вышли с предложением, чтобы включили государственный заказ на вакцины, на программу развития сельского хозяйства. Но, к сожалению, со стороны правительства мы поддержку не получили. Спасибо депутатам Ильтюмен, они нас поддержали. И, надеюсь, еще поддержат в следующем году. А кто еще об этой проблеме знает наш глава Айсен Сергеевич. Мы тоже ему письмо написали. Он нашу инициативу одобрил. С нашими разработками, нашими проблемами знаком председатель правительства Тарасенко Андрей Владимирович. Он был у нас, когда посещал технопарк Якутии. Я рассказал о наших проблемах и что надо делать. Человек, знающий, он сразу уловил, что это очень нужный проект, и он одобрил наше предложение о организации даже биофармзавода на 138 миллионов рублей. И помните, даже он в своем докладе Ильтюмени об этом упомянул же. Сказал, что Якутия будет производить вакцины против инфекционных болезней лошадей. Так. Вот вопрос возникнет. А почему тогда вы с Казахстаном не работаете? Почему не работаете с другими государствами? Мы работаем. Мы связи имеем с Монголией, связи имеем с Казахстаном. Казахстан вакцины получает. И вот сейчас у нас заинтересовался Китай. Есть же поговорка, русская поговорка, давнишняя, но в своем государстве пророков нет. Наверное, поняли вы, о чем говорится. Почему-то в нашей России мы всегда
о разработках своих ученых, к разработкам своих не только ученых и других разработчиков относимся холодно. Ну вот пример. Спросили наши академики Японии и спросили у них, как вы достигли таких результатов? Они ответили очень коротко. Мы делаем, как вы пишете. Видите как? Мы все разработали. Также мы разработали из пробиотики, выделили микроорганизмы, пробиотические штаммы. У нас имеется сейчас 9 штаммов, в том числе для кисломолочных продуктов, для производства кумыса и кисломолочных продуктов. Это же мы публикуем в открытой печати. Вот к нам сейчас вышли из Китайской Народной Республики биофармацевтическая фирма «Билань». Они нам предложили разработать совместный проект. Этот проект сейчас прошел очень большой конкурс Китайской Народной Республики. Проект победил. Сейчас мы должны работать совместно с этой компанией по разработке пробиотических препаратов для Китайской Народной Республики. А мы пишем, доказываем, но пока таких движений, кроме словесного поддержки, пока нет. Поэтому я еще раз говорю, в своем государстве пророков нет. Русский народ, он умный народ. Пословица очень емкая. Поэтому мы еще надежду не теряем. Надеемся на наше население, товаропроизводителей, которые поддержат наше предложение, чтобы включить государственный заказ на вакцины, на пробиотики и предусмотреть бюджеты нашей республики. Наша республика имеет свой бюджет, поэтому мы можем сами решить, что делать, какие затраты включать в этом бюджете. Поэтому даже экономически значимые, поэтому почему называются они экономически значимые болезни? Значит, они в экономике наносят большой ущерб. Об этом я говорил. А ущерб составляет 1 миллиард 200 миллионов рублей в год. А что мы просим? Мы просим-то всего 42 миллиона рублей. 42 миллиона рублей. Или экономический эффект ежегодного повышения делового выхода на сумму 340-400 миллионов рублей. Выгода очевидная. Не надо быть тут большим экономистом, большим начальником. Кто считает деньги, тот, наверное, поймет. Спасибо.